В шлеме все ходят. Если ты на ролике катаешься, тебе нужен шлем. Это надо шлем, что камень не упал. Быть мотоцикл не упай, быть не вожбень голову. И нож не вожбень. Чтобы его носить, например, на мотоцикле, если мотоцикл упадешь, то шлем защитит. Чтобы не побить свою голову. Шлем для безопасности, чтоб не удалиться. Если удалишься кого-то головой, если упадешь головой. В шлеме можно музыку слушать. Водитель носит шлем. У шлема космонавта защищает. Хоккеисты тоже носят шлем. Шлем может зеленый и белый, и даже черный. Красный. Тети носят шлем. Шлем это сейчас очень модно. Шлем нужен и маме, и папе, и мне.